Замена ремня генератора без натяжителя. Смотрел я в ютубе, что типа болт этот один вытаскиваешь вниз, его то проваливаешь. Ни хрена, только ремень его испортил. Вот этот болт нижний наполовину вытаскиваешь, чтобы он чуть-чуть сместился туда. Тогда спокойно встает. Здесь сейчас монтировкой берешь, подтягиваешь, болт забиваешь, вверх поднимаешь и все. Просто так он не влазит. Чтобы один этот снять болт. Нифига не влазит. Надо второй наполовину снять, чтобы он чуть-чуть сместился туда. Тогда он залезет нормально.